касайтесь, здесь все. Он где-то пошел вверх. Высадка десанта. Капитально. Пойдем, Белов. В ямку пойдем, в ее ямку. Ай, там буря. Веня, где Серега? Леша, позавтракать плотно. Я да вон как стою. А это там еще? Так, Старую не цеплять. первые появились вот. Вот еще. Вон они все. Часть рыбачков там. Спиной отвернулся. О. Там бурлюет. О. Окунь, да? Окунь? А кто? О. Тут тянет кого-то. Вот она, голуба. И отцепилась сама. Что-то и не шевелится, как будто мертвая. По что там, а? Вовремя попалась. О, ну-ка. Попляши, а? Ну, хоть чуть-чуть-то подергайся. О. Остальные, что там у нас с этого бока делают? Спиной сидит. Плохо видно тут кто. Ага. У нас еще вон там есть дальние, где-то сидят. Где они? А, вон где. Там трое, и вон еще один. Разбить кто куда. О, ну да. Слова-то хуёвые говорить. Придется стирать. Без звуков. Вот она река. Тюн. Это вот лайба. Мишень, вот они. Я смію українського слава. Я тебя пооблавливаю. І не здесь. Ага. Да не, говорю, хоть раз дерну.
Я в Украину скатал. Ну пойдем до этих дойдем. Блять, сало такое сам бы ел. Ага, тут тоже есть. Чесал. Кто там у нас? Иван Фомич, что ли? А, Так нечего фотографировать. ну как нет, вот уже есть кое-что. Рыбу подними, подними. Потом успеете еще поднять. Ой. Ты не драчи? Не-не. Вот заебись. Без звука только Славка снимать. Вот я такого наговорю, что ни одно телевидение не примет. Придется без звука теперь. Что? Без звука делать. Музыку запускать. Фон Ты бы какой-нибудь. вот фотоаппарат бы взял бы, сфотографировал нас. Вот. И, столом. и фотоаппарат тоже возьму. Сфотографирую. Слава, вот фотографию сделай, пожалуйста, а? Сделай, ага. Мы заплатим через баки. Фотографию, хорошую фотографию такую. Возле вертолетов. Душевную, да? Ваську не знімай! У нього лисина через шапку свічується. Слава его. О! Окуня тятя вытащил. Мою лунку точно облавливает. Ох, Бать, бать. ну. Камлевая Надо лунка-то. заснять ее. Ну так заснял, успел уже. Прицелась, а? Да. Твою лунку поймал, да? Отець родной поймал. И голубое небо. Іди знімай. Так я смотрю, он только успевает там что-то. Ты по что это? Я ее там специально держал эту. А он ногою щоб ти не знімав. Ну лови, лови, ладно, бог. Я еще одну пробужу. Картинка. Ой, извините, нас провалил вправо. Ой. Под крылом вертолета о чем-то поет. А? Що ти пішов? Начало. Уход. Завершающие кадры. Главный рыбак. Петю. А это вот рыба. Вот какие. Ладно. В кадрах скать надо метров, чтобы повысить. На вертолет 40, а побольше. Вот это так. А? О, какой, ну. У меня вид хороший на
как тебе еще показать? Улыбочка? Нормально. Да, пусть улыбнется. Все, хорошо. Растянулись все вон аж куда. Вон последнее дело. Ну, на берегу просидел, блядь. Складывает. Знаем, что клёва не было. Раз надеялись, какой клёв может. И вот там у нас еще так эти все и рыбачат еще. Лайва. Летающая. Да-да. Он не нарыбачился на Чё ты? Вот туда фотографируй. Почернели все. Я сначала бью, чтобы надо было. А что ты, блядь, пьёшь? Блядь, что так говорит? Сделал бы тебе ветер, погнал бы нахуй. Чё ты там лыжи? Ты погнал нахуй, ты вертолет. Фамилию собирай. Ребят, надо поторопиться, потому что нам по свету надо с Нордеком. Давай быстрей! Ты пишешь? Опять? Вон последний. Да, все. Остальные. Я там на мель нарвался, пошел обратно. Ему ты, Я тут Баркунёв стал. Вот по меня фотографируй. А где рыба-то? Рыба в мешке. Вот в этом, что ли? А? Вот в этом? Да. Маловато будет. Ты там что-то оставил, что ли? Сейчас они туда. Ну все, на этом заканчивает.